Так, добрый день, доброе утро, доброго ранку. Ну, опять же, оказался я прав. Опять <свят> против всех букмекеров, против всех ставок на победу по очкам Теренса Кроуфорда давали букмекеры 3.25. Вот сейчас посмотрел перед боем. Я до этого не смотрел. Тут бы все ожидаемо. Он и выше, и размах круг <свят> больше. По технике тут даже обсуждать нечего. Он осторожничал, конечно, первые 7 раундов были это, ну, это шкрябуны, халява больше была, больше, ну, на такие деньги можно было бы и порубиться пораньше. Ну, а с 7 раунда, в принципе, пошла нормальная тема, особенно 7, 8, 9, они, ну, минуту первую показывали приличный бокс, а потом гуляли. А 10, 11, 12 вообще ок. 11-12 он ему вообще просто показал, где кто тут хозяин. Он занял Кроуфорд центр ринга. У Канелы кроме двух-трех ударов вообще больше ничего нет. Мало того, они слабые, они по школе ну, больше на слабых боксеров рассчитаны. И ну, тот, кто боксировал долго, реально, нормально в теме, то понимал, что у, Кан... ну, у Канелы нет никаких шансов. Кроуфорд постоянно зашагивал, руки у него были на месте. Канело часто запускал длинный правый кросс через руку у Кроуфорда, была подставочка на нее, и часто бил с передней руки с подшагиванием нижней такой полукосой по печени, Он там всегда был локоть. Кроуфорд всегда хорошо сайдстепил на ножках, бывало показывал ложный сайдстеп показывал лево, уходил вправо. И очень понравилось то, что когда Крофор заходил в ближний бой, именно в ближний, и в полуоткрытой стойке, он насколько себя уверенно, органично чувствовал, что он э, Канелу рубил ну, просто как мальчика. Именно в ближнем бою, там где у Канелы должна была быть основная ставка на спор. Ну, пару серий у Канелы неплохих прошло, именно снизу и боковой там. А так, в принципе, то же самое обратно бил Кроуфорд. Иногда Кроуфорд бил с дальней руки двойной левый. ну, красавчик был. Тут как бы он его легко обыграл в одни ворота. В 11-12 были размены, особенно в 12-м, где он его качнул, Канело ну, поплыл. Но удержался на ногах. А так, в принципе, кто боксировал, именно хорошие, реально, сейчас балабова много в ютубе, которые рассказывают сказки, а именно тот, кто тренировался у чемпионов, ну, меня тренировали, спарринг-партнеры были международники, и олимпийские чемпионы тренера были по боксу, и призеры олимпийских игр, чемпионы союза, поэтому, мало того, ну, когда ты всю жизнь потом мучаешься, когда ты получаешь такой объем информации, видео, которые есть сейчас, мы об этом только могли мечтать, об этой экипировке, которая сейчас есть, о э, таких залах, которые сейчас есть, о доступе к видеоинформации. Раньше только сборником Союза крутили э, видео на этих теле... старых этих <клёх> видеокассетах боев, а все остальные это не могли получить. И у детей сейчас все карты в руки, хорошо тренироваться, не сидеть в этих телефонах, а заниматься спортом, заниматься боксом и смотреть эти бои. Ну, в общем, подытожу. С восьмого раунда бой был то, что мы ожидали. На эти бабки большие. Зал был заполнен всеми этими слебрити. Понравилось, что в десятом, одиннадцатом, двенадцатом раунде Именно с ближней дистанции Кроуфорд поставил на место Канелу. Ну а так, в принципе, все. Больше добавить нечего. Всем желаю всего наилучшего. Побольше спорта, поменьше ставок. Верим, кто за поддержку канала буду благодарен. Все в описании. Все. Всех обнимаю. Всем бокс.